На конкурс дети читают стихи. Андрей Точилин, город Саров, частная школа, 11 лет. Тимофей Белозеров, День Победы. Надеюсь, ты прасит длик, длик бы ты. А ты не заед, вся страна, да ты вою, да си ты ди, бои фри, артиллы, их си утра, заводы та рука, да дары си ты. Парад и рядом всего всего рука свет и побрусники крадать.